Даник, хочешь прикол? Ну, давай, что за прикол? Ну вот ты же знаешь, что на многих сайтах существует специальная проверка на предмет выяснения, робот ты или человек. Если честно, не понял. Вот смотри, например, хочешь песню скачать и видел же цифры, а в окошке рядом нужно ввести, какие цифры нарисованы на картинке. Ну вот. Кричал, и что? Так вот, вчера захожу на сайт, а там вместо цифр нарисованы ноты. Их нужно распознать и выбрать соответствующие в выпадающих списках. И мне стало интересно, как бы эти ноты звучали. Это все равно, что услышать, как звучит интернет. А что, и правда интересно, как он звучит? Давай попробуем послушать. Что-то не получается, а ведь у кого-то получается. Говорят, что изначально музыка появилась из звуков природы, которыми человек научился управлять. Но ведь мы живем в 21 веке, и вокруг нас, помимо природы, теперь появляется все больше компьютеров и машин. А значит, теперь музыку можно сделать из звуков техники. Музыку из техники научились извлекать достаточно давно. Я думаю, многие еще помнят, как на переменах в школе или институте перепечатывали из телефона друзей мелодии, которые заключались в коде с буквами и цифрами в редакторе. Это так называемый RTTL формат записи мелодий. При этом получалась простенькая музыка, но тогда оказалось, что и это круто. Давайте вспомним, как это было, и попробуем набрать на телефоне самую популярную мелодию того времени. «Бумер» был фильм такой, и вот эта мелодия вот эта вот с фильма, которую написали, там точно такой же телефон Samsung, и у меня был точно такой же телефон, как в этом фильме. Я думал, слушай, а как он это сделал? Ну, я вижу, там редактор, можешь рисовать сам свою мелодию. Я зашел в этот редактор, сам на слух выбрал все ноты, не зная грамотности, то есть я выставил паузы, чтобы это все в такт прям звучало. В наше время интернет тоже как-то звучит. Как? Да, по-разному. Из звуков, которые издают современные компьютеры и устройства, вполне можно собрать интересную мелодию. Назвать это можно одним словом – индастриал. Музыку в стиле индастриал стали сочинять давно, однако полностью стиль сформировался в 1974 году в Англии. По сути, это электронная. В тот момент это как бы была революция, грубо говоря, когда индустриальные, допустим, те же машинки, цехи, они использовали музыканты эти звуки там, железо об железо в своей музыке. Сегодня техногенная музыка не знает границ. Чего только не придумают люди для того, чтобы создать что-то новое и необычное. Взять, например, хотя бы музыкальный инструмент из интернета код-орган. Разработчикам из Лондона пришло в голову создать программу, которая будет преобразовывать любой веб-сайт в электронную музыку. Причем каждый сайт звучит по-особенному. Музыканты все время в поиске новых идей, и настоящий профи может сыграть на чем угодно, и не только на музыкальных инструментах. Совсем недавно украинская группа The Mannequin презентовала публике трек «Pulse of Interpipe», при создании которого были использованы техногенные звуки и шумы, специально записанные на днепропетровском заводе Interpipe Сталь. Музыка получилась фантастическая.
Создать необычную мелодию из интернет и техногенных шумов можно и дома, однако потребуется специальное оборудование. Но это сэмплер, грубо говоря, ты записываешь звук там, печатной машинки, принтера, ударение железо об железо, записываешь просто записанные кусочки, просто помещаешь на кнопки. Соответственно, можно это сделать как бы уже с помощью компьютера последовательность выставить какую-то. То есть, соответственно, это можно сделать. Сэмплер это называется. То есть это безграничное пространство для фантазии, для музыканта. Но если вы хотите поэкспериментировать, а профессионального оборудования под рукой нет, на завод идти не обязательно. В интернете есть необычные сайты, которые дадут вам возможность помузицировать. Например, сайт balldroppings.com. Работает он так. Из верхнего угла вылетают шарики, и, отбиваясь от линий, которые вы рисуете, они издают звуки. Полноценную мелодию создать, конечно, не удастся, но для развлечения пойдет. Ну а с помощью звука клавиш обычного телефона можно сыграть любую мелодию, сидя за рабочим столом. Дело в том, что на некоторых телефонах каждая клавиша обладает своим звуком, так скажем, нотой. И если набирать цифры в определенной последовательности, можно сыграть любую мелодию. ВКонтакте даже есть группа, где дается алгоритм действий на определенную тему. В интернете мы нашли пример того, как с помощью мобильного телефона можно, например, сыграть мелодию Jingle Bells. Получилось забавно. Сегодня на смартфонах появились приложения, с помощью которых можно сыграть мелодию на виртуальном пианино или гитаре и даже создать свою собственную музыку. А на айфоне приложение было Beatmaker, но это тот же аналог MPC. Прямо на телефоне у тебя вся мобильная станция. И я знаю людей, которые как бы прям использовали звуки, которые вот именно в телефонах. Там аналоги практически всех синтезаторов есть. Матрица решила провести эксперимент. Мы скачали приложение Beatmaker и предложили Станиславу за короткое время написать простенькую мелодию, чтобы понять, как это работает. Это обычный секвенсор, то есть с заложенными буквами. Звуки, насколько полагаю, это TR Roland 808. Я сейчас просто делаю основополагающий как бы бит. После того, как Стас построил основной бит, выбрал темп и забил необходимые параметры, нам все же удалось послушать то, что получилось. Интернет звучит по-разному. Внесите и вы свою лепту, свое звучание. Ведь для истинного искусства профессиональное образование не обязательно. Достаточно иметь большое желание, а в интернете найдется все остальное.